как звучит марсотрясение. Эта запись сделана аппаратом NASA InSight. За 4 года своей миссии он зафиксировал свыше 1300 марсотрясений, доказав тем самым геологическую активность нашего космического соседа. И это не единственные звуки с Красной планеты, которые у нас есть. Марсоход Perseverance, помимо отправки тысяч фотографий высокого качества, записал и отправил на Землю 5 часов аудио. Вы можете слышать, как высокие звуки поглощаются углекислым газом, который составляет большую часть марсианской атмосферы. Вот так мой голос звучал бы на Марсе. Да, именно так приглушенно. О, а это что? Песчаная буря.